Нас смотрят городские жители. Очень много. Так тогда сделай. Как? А ты откуда знаешь, что нужно? Ну ты сейчас А все где? затушишь. Я не затушу, я искорки хочу. О. Ага, чтобы они камеру сожгли. Останемся вообще без телефона. Сдул лодку. Да, все готово. Ну, сейчас еще погорит. Ты, наверное, когда на корабле плавал, тебе хотелось на берег выйти, типа костер подымить. Сколько уже лет ты не был на лете? 2 года, не свались в речку. 2, 3. Почему 3? Две навигации. Две навигации. Еще один раз мы учились допоздна. Потом я плюс-минус месяц отдохнул и ушел на первую практику. Подожди, вы же, у вас же была производственная практика какая-то. Обучительно. Обучающая, точно. Ты же месяц всего здесь побыл, а затем на Волге на теплоходе. Нет. Да. На понтоне. Я в городе сидел. Ну да. Я в городе, в квартире сидел. Да, точно, в квартире. Поэтому он и в армию не хочет уходить в зиму. Да? Да. Потому что... Что потому что? Потому что все, говорит, лето я провел, в общем, не на природе. И приду, говорит, опять. Не лето будет. Не лето, да. Че, вон сетку сверху кинуть, сейчас затухнет. А, ну да, от сетки затухнет. Ну сейчас пускай еще немножко погорит. И ехать надо, я беляши там поставила. Беляши это вкусно, только что нужно сделать. Ты что, тарзанка? Ну ты посмотри, ты еще нырни, догадайся. Вот Максим сейчас, глянь, что творит. Вот ненормальная, а? А если ты отпустишь ручки? Я дурак. Ну хотя там глубоко все равно. Ну нет, ну понятно, что ты выплывешь. Зачем мне ручки отпускать? Ну мало ли, я не знаю. Что-нибудь как-нибудь неудачно сложится. Не, ну понятно, что ты выплывешь, на машину сядем, если что приплывешь. Ну тогда катайся, ладно. Что с тобой делать? Подожди, стой, сейчас я камеру поправлю, чтобы твою дурь заснять. Так, друзья, секунду. Вот так. Подождите. Вот так. В общем, здесь тарзанка, да, все плавают. Катаются. Ну давай. Купаются, прыгают с нее. Да, только летом, не в ноябре месяце. Ну да. Я с тарзанки прыгала раза 2. Блин, я на это смотреть не могу. Раза 2 в жизни. Страшно. Вы знаете, как страшно отпускать? Да, страхово отпускать именно. А? Отпускать, да, страхово. Страшно, очень страшно. Вот это отпустить, чтобы, знаете, в воду полететь. Вниз? Нет, почему? Страшно не отпустить. Страшно упасть пластом. Пластом, я не знаю, мне отпустить страшно было. А уж упала я как упала. Как бомбочка. Друзья, так я тогда была молодая и худая. А если сейчас, да я и даже до речки не долечу. Мне кажется, 2 метра, и я тут же оборвусь. Вот как-то так у нас обстоят дела. Вот такое природоохранное видео. Оно на самом деле природоохранное, потому что мы выпустили сегодня окуня плавать. То есть достали сетку, да, которую утопил кто-то до нас. Оставил. А в ней был окунь. Просто оставили ее. Да, просто оставили. Она никому просто не стали ее доставать. Она же, говорю, была привязана там. Да, она была привязана. Надеюсь, вам что-то было слышно, потому что микрофон, друзья, у меня стоит вот на палочке. Я вам сейчас его покажу. Это обломок, кстати, чьей-то удочки. Да, это обломок чьей-то удочки. Так что и я вот первый. на него, видите, пристегнула микрофончик. Так что не я первый. И вот таким образом. Куда пошел? Тушить надо? Ну да, тушить. Давай, это уже темно. Сеткой будем тушить. Той сеткой, которая вот какой-нибудь дурак придет и догадается ее опять в речку кинуть. А ты блесна достал? Да, вот. Я же тут оставлял. Вон одна. По блесне, может быть. А, да, вон блесна лежат. Может, водичку еще полить? Вообще она и так потухнет, там гореть нечему. Вот такие дела, друзья. Ладно, мы до дому. Всем пока. Пока-пока. Вам, наверное, интересно было видеть, кто оператор. Это я вам сейчас все покажу.
Это я, Татьяна, меня все зовут Казачка, вот, потому что я сама себе такой выбрала псевдоним на YouTube, чтобы отличаться от всех, ну, чисто по месту жительства. Иловля — это у нас приток Дона, понятно, что кто здесь жили, так сказать, казаки, вот, и меня все знают как Татьяна Казачка, но это я на всякий случай, вдруг кто-нибудь не знает, кто автор вот этого видоса. Кстати, я все время путаю, куда смотреть глазами. Так что вот так, друзья, всем пока. Надеюсь, такое видео интересненькое вам понравилось. Сама не ожидала, что я сниму такую хрень. Всем пока.